Приветствую вас. Ребят, ну смотрите, мне звонят, часто задают вопрос, можно ли к старой грубе, вот тепловой щиток, можно ли к ней подключить камин. Когда-то здесь стоял на этой стороне камин, а на той стороне, сейчас покажу, была печь. Вот человек говорит, мне досталась от родителей эта дача. Дымоход идет вверх, все там красиво сделано, дача обновленная, красивыми новыми материалами. Здесь уже будет кухня, ну все так, знаете, все по-другому, все, так сказать, по фэншую. Ну и все, а теперь люди говорят, мы не хотим сносить эту стенку, а можно так, чтобы в нее и каминчик. И вот они мне обозначили. Расширили полочку, захотели для камина. Можно ли подключить? Здесь стоял камин, вот. Ну, ребят, когда раздели по-настоящему вот эту грубу, посмотрите накладку. Ну, это же вообще нельзя так. Гляньте. Гляньте. А? Посмотрите, где замки? Вы что? Ну, это безобразие, как минимум. Вы что, смеетесь? Опытный глаз сейчас определит, где каналы, в общем-то. Или вот перекрытие каналов. Вот они идут. Вот они. Видите? Один ряд кирпича. Вот один из них лопнет, все, тяга пропала. Минимум два надо, вы же знаете. Если не знаете, то знаете. Два ряда должно быть на перекрытии. Причем швы обязательно должны быть закрыты сверху кирпичами. В общем, смотрите, сейчас я зачистил швы, как там написано, 5 миллиметров до 10 миллиметров, то есть в таком случае. Вот. И все эти швы эти забить, а потом уже оштукатуривать. А не так, что мы поштукатурили, не-не, сразу забиваем швы, а потом этой же мазью или что это такая, ну клей, короче. И этим клеем, и сейчас такая разновидность, я даже не говорю какие, их множество. Ну смотрите, швы какие, ё-моё. Больше, меньше, а здесь, каково вам это? А полопалась глина в одном месте хорошая, а в другом месте вся потресканная. Почему? Потому что там, где потрескана, она жирная. Не делайте жирный раствор, если вы работаете и вам недоступны клеи, и вы делаете это все по старинке. Гляньте, это же все, это сквозная дыра. А вот этот шов как вам? Гляньте, гляньте, руки пролазят. Ну что, тут свистит, свистит тут все. Какая тут может быть тяга? Коснулся и все начало высыпаться. Человек говорит, да я штукатуркой закрою и ничего не будет. Ребята, штукатурочка будет потихонечку отходить. И опять все начнется сначала. Раздевайте ее. Забивайте швы, а потом заново штукатурьте. И будет вам покой на душе. Значит, в этот старый дымоход буду подключать камин. Новый. Мне надо его подготовить. Здесь очень маленькая такая, 12 на 12 вот эта вот дырочка. Ну что смеетесь? Человек говорит, камин закрывал листом железным, чтобы он не дымил. Дымил камин. Вот в этом месте. Вот его старое место. А вот здесь, где цементом я пролил уже основание подготовил, это уже новое. Мы его выдвигаем сюда, полка будет, стекло здесь с дверцей. Ну, канал здесь маленький, всего 2 ряда. Этого недостаточно нам. Недостаточно. Сделаем, конечно, мы расширим это, сниму все. Вот это. Расширяем, потому что вообще так не делается. С камина идет прямо ток. Фух, наверх и все. А у нас в углу камин, а дымоход вот он. Видите? И туда надо направить дым. А ну, портал, когда открывается дверца, забор воздуха какой огроменный идет. Где ему там проходить? Надо ему создать условия. Тогда создайте условия. Дымоход высокий. Протянет. В общем, такие дела, ребят. Тяга, конечно, изумительная здесь. Даже несмотря на то, что все в дырах. Вот хочется мне. Гляньте. Засасываю, гляньте. Вау! Представляете?
Тянет по-взрослому. А что бы и не тянуть? Какие там препятствия? А вон сквозная дырка, видите? На ту сторону. Ё-моё, ребят, ну так нельзя, конечно. Это катастрофа. Все, засосало. Вот так будет должно тянуть, для вас говорю, должно тянуть с поддувала камина, как там в трубу затягивают. Ну, в общем, ребята, продолжение будет, однозначно будет здесь камин, будет здесь у нас еще один красавчик, под отделку будет угловой, черновой. Будем запускать, будем смотреть, какая тяга. Вот так. Всего доброго вам. Держитесь.